Девочки, всем большой привет! Посмотрите, какой у нас камин. Какой он весь потрепанный и кривой, горбатый. Занесла его в дом, сейчас буду заниматься реставрацией. Вот так в прошлом году кот точил свои когти, что весь его подрал, прям целые куски вырваны. Здесь тоже все отходит. Сейчас буду заниматься ремонтом камина. Сегодня я планирую отремонтировать камин. Хотим сделать перестановку в доме, в зале. И поставить елку. Только поставить, а наряжать уже будем завтра. Не стала камин нести в зал. Буду заниматься ремонтом здесь, потому что в зале белый палас, а камин пыльный. Как сами понимаете, в подвале лежал. Я так немножко его протерла. Но этого недостаточно. Так что, девочки, вот чудо мое. Кто не знает, как делать камин, я оставлю ссылочку. Проходите, смотрите. Возможно, кто-то захочет сделать. Время до Нового года еще достаточно. Показываю вам промежуточный вариант. Вот так он выглядит у меня. Полностью ободрала весь вперед. Большой пакет мусора лежит. И что, девочки, я решила сделать? Посмотрела, все у меня кривое, горбатое, поверхность неровная. Я пошла в подвал. Нашла тонкий картон. Этот картон лежит между листами, между профнастилом. И там у Сережи его много. Я принесла его, замерила, вырезала нужные части, выровняла все. Посмотрите. Здесь была выпуклая часть. Я вот так сравняла. И что теперь я буду делать? Теперь на двухсторонний скотч буду клеить обои. Делала и закончился у меня двухсторонний скотч. Сережа поехал за скотчем, не знаю, либо сюда на магазин хозяйственный по-быстрому приедет, либо аж в Бауцентр. Но если в Бауцентр, это его минимум час-полтора не будет. Поэтому у меня есть время попить кофе. И что я еще забыла вам сказать, девочки. Коль такое дело, все рассказываю, что покупаем, что не получается, что получается. Я просто обязана вам об этом сказать. Дело в том, что завтра нам привезут другой стол. Мы обнаружили брак. Даже это не то, что брак, а просто недоработка. Посмотрите. Вот эта столешница, она плохо проклеена, видите? Мы заметили это сразу же, буквально на второй день. Я позвонила в магазин, объяснила ситуацию. Попросили скинуть им фотографии, либо видео. Я все сделала, все сняла, сфотографировала, отправила. Перезвонили мне и сказали, что да, признают они, что это недоработка. Предложили нам забрать этот стол и переделать верх столешницу. Сказали, что лекала у них там есть, все есть. Либо могут привезти новый стол, но это будет 24-25 числа. То есть надо было ждать еще дней 10. На что я им ответила, что нам уже новый стол, нам ничего переделывать не нужно. Тем более, говорю, мы нашу мебель уже отдали. Нам просто-напросто негде будет кушать. Да и вообще, зачем мне переделанный стол? Я купила стол новый, поэтому, пожалуйста, без переделок, без каких-то сделайте нам нормальный стол. И вот здесь, вот в этом месте, вот смотрите, почему, вот сразу, да, я не увидела, почему-то она изначально плохо проклеена. Вот так вот, видите, раз, и тормозит. Вот эта сторона вся плохо проклеена. Здесь нормально. Вот даже когда тряпкой, например, сметаю, да, вот сразу цепляется. Поэтому, девочки, нам завтра привезут новый стол, и мы заказали другой. Они переспросили, вам такой же? Я говорю, а у нас есть возможность выбрать другой. Она сказала да. И мы поехали с Сережей в магазин к ним и выбрали другой каркас. Теперь у нас вот эта часть, она будет не серебристая, да, такая серая, а будет коричневая. А верх будет такой, какой есть цветок. Я думаю, этот вариант будет намного лучше. Как говорится, что не делается, то делается к лучшему. И будем надеяться, что в этот раз все будет в порядке. Если же в этот раз что-то будет не так, тогда мы отдадим им полностью все столы и заберем деньги. Кстати, изначально девушка так и сказала, если вдруг что-то вам не понравится, мы можем вам вернуть денежные средства. Но мне средства не нужны, мне нужен нормальный стол. Но уж если в этот раз что-то пойдет не так,
тогда уже будем вынуждены писать заявление на возврат денег. Так что такие, девочки, дела. Завтра к нам едет новый стол. Эпопея со столом продолжается. И хочу показать вам, на каком этапе я сейчас нахожусь в процессе вязания. Вчера Тёмка мне не дал нормально снять говорун. Монтировала, уже не стала вырезать. Думаю, ладно, как есть, пускай остается, иначе надо было вообще все вырезать. Связала я переднюю часть. Единственное, девчонки, мне кажется, что у меня на плечо пошло много петелек. 26 петель. Оно вроде как присборено, да? А когда его вот так вот распрямляешь, то кажется широко. Примеряла Матвею, прикладывала. Ну, кажется, что немножечко большевато. Ну, надо будет мне пойти сходить к Тане. Пусть она посмотрит, посоветует мне. Если скажет, что широко, тогда нужно будет перерезать этот момент от горловины. Я закрывала здесь вот эту часть, как идет ран у меня, потом 3, 2 и 1. Вроде как, так вроде нормально все, девочки. Заднюю часть буду вязать, конечно, по-другому. Еще не знаю как, но по-другому. Может быть, просто лицевая гладь будет, а может быть, вот из этих вот таких косичек будет она идти, удлиненных. Вот. Так что такие, девчонки, дела. Еще завтра у меня как раз будет коррекция ногтей. Поеду к 10 часам к Марине на ногти. И волнуюсь, что привезут стол, когда меня не будет. Хотя у них доставка после обеда. Но там, знаете, как бывает. Так делается, когда надо, тебе получится по-другому. Ну ладно, ждем Сережу со скотчем и работаем дальше. А пока пьем кофе. Не прошло и 3 часов, как камин готов. Что вы думаете, девочки? Сережа привез мне скотч, и все равно мне не хватило его. Пришлось доделывать обычным скотчем. Видите, вот тут вот заклеивала им. Очень неудобно, он блестит. Ну, уже никуда не поехал, естественно. Скотч такой, 3 полоски сделала и закончился. Так быстро вообще, не успела опомниться. Ну и здесь, конечно, сзади немножко не доделала. Но там не видно. В любом случае обновила. Красивый теперь стал, ну, как новенький. Завтра будем украшать дом. Артемий, слазь оттуда. Зачем тебе молоток мой? Старый гвоздик. Где ты его взял, гвоздик? А ну тут лежал. Не надо его трогать. Почему? Потому что не надо. Пожалуйста, ты сейчас набьешь тут гвоздей. Что ты хочешь сделать? Забить. Куда? Ну, куда? На стенке моей. На твоей стенке? Не надо бить на твоей стенке, тебя прошу. Хорошо? Хорошо, Тём? Ты чё, Артём, не надо туда бить. Так, дорогой мой, давай сюда. Тёма, ты идешь? Всем большой привет. Такого меня еще не видели. Я приехала к Маришке на ногти. Меня привез Сережа. У нас идет дождик небольшой. У Сережи была возможность меня привезти. Конечно же, мы и воспользовались. Сейчас делаю ногти, а после мне нужно еще попасть сегодня в школу. И наряжаем, девчонки, дом. Так, ну что, девчоночки, мы уже забрали Матвея из школы. Сережа забрал меня от Марины. Вот такой вот у меня сегодня маникюр. Я тут порезалась вчера. Очень больно мне было. Посмотрите, какой на королевский мне ноготь сделала. Оно не видно, сразу очень сильно светится. Играют так прям красиво-красиво. Что хочу сказать. Хочу поздравить всех с окончанием учебной четверти, с окончанием полугода. Отдыхаем теперь. Можно выдохнуть. Набираемся сил. Третья четверть самая большая, самая главная и тяжелая. Мы сейчас приехали в магазин, хотим пробежаться по пятерочке, кое-что надо докупить, Матвейка, и хотим купить Матвейке телефон на Новый год. Это будет. Не дождался парень. Так, надо ж мне тоже вылазить. Я имею в виду, не дождался, не захотел ждать до Нового года.
Какой ты хочешь, сынок? Нам надо кнопочный, чтобы можно было дозвониться ребенку. У него есть телефон, потому что сим-карта, интернет есть, а звонков делать нельзя. Папа, вон 790 рублей, почему бы нет? Да что это телефон?